Йогой Маша занимается. Ничего ты еще такая? Все Ивановны, короче говоря. Здравствуйте, Ивановны. Мария Олеговна, загораешь? Да? А когда потом еще загорать? Сейчас покажу еще, какие семена у нас. Вот это здесь. Ах, такой. Непоседа. Маша принесла самовар, достала. Крупный поставили, она просто режет. Проволочник? Ну и белый же ты, Федот, как попадя. Маша лежит. Это она так картошку сажает, да? Так, друзья, второй день у нас. Операция посадка картошки. Сажает, рулит Раиса Ивановна с ведром Нина Ивановна. А вон самое главное интерес тут вот какое-то маленькое ведерко Елена Ивановна. Все Ивановны, короче говоря. Здравствуйте, Ивановны. Вот. И там вот удобрение какое, Раиса? Ому. Удобрение ому. Тут навоза не было. И от проволочника, говорит, тоже вот это ому. Сейчас я покажу гранулы какие-то там. Каждую лумочку картошку и каждую лумочку вот этот гранулинку ому. Я выехал всего лишь на минутку, потому что у нас туча и начинается дождь. Прогноз погоды не обманул, мелкий дождь написано. Сейчас покажу еще. Вот этому. А, и еще от проволочника что-то там, да? Апельсиновые корочки. И вот еще апельсиновые корочки. Это отпугивает, должно, что тоже проволочник? Да. Не знаю, Все от проволочника. в прошлом году еще больше было. Сейчас ко мне поближе подойдут, я покажу вот эти корочки и покажу вот этот ому. Этот участок, который трактором спахали. О, вчера все подправила Раиса Ивановна. Жирует. Граблями, лопатой. Вот. Скоро зацветет черемуха. И обратно, может, даже и холода будут. Вот. Ну, черемуха скоро уже все зацветет сейчас. Ширина грядок. Спрашивали на видео, сколько ширина грядок. Я не знаю, там вот зарубок. Зарубок. Ну-ка, низ лопату отпусти. Во, зарубок. Они широкие. В прошлом году точно так же было. Да? Сказали в прошлом году хорошо. Угу. У меня свой зарубок. У Маши свой зарубок. Ну-ка, Лена, дай я посмотрю поближе ведерко. Что за гранулы, Вайлер? Видите? Во, вот такие гранулы. Ому называется удобрение. На.
Ну вот примерно такая ширина грядок. Не меряли, там зарубок есть на лопате. Ну, сколько сантиметров я рулетку не взял, чтобы померять. Видишь? Уже жирный. Проволочник, ну-ка покажи на камеру, какой он толстый. О, година такой. Всю картошку портит. Вот так. Небольшое включение, как работает женская бригада под наименованием Ивановна. Вот. Все работают, не жужжат. Один я тут жужжу и мешаюсь. Пойду я домой, потому что капает дождь. Мелкий такой, моросящий. Ну и на завтра еще дождь будет. Тоже мелкий, моросящий. Ну-ка, Раиса, покажи еще, как ты соблюдаешь ширину. Ну-ка, поставь лопату. Вот она на лопатке зарубок, а потом, ну, вот тогда пуктива. Вот так она отмеряет от лунки и все. Не может дочка охотника ошибиться. Да? Как по линии грядка идет. Скоро будет. Вот так. Скоро будет твоя линия. Уже редкости нету. Девушки работают и будут работать дальше. А я пошел домой, потому что я сегодня уехал на другой коляске и еще дождь начался. Это уже у нас второй день, друзья. Второй день, так сказать, посадки картофеля. Вот Маша подает семена с подвала. Они вот такие в коробках, сейчас покажу. Вот таких. Второй день. Сегодня у нас солнечный день снова. А вот предыдущие минуты, что я показал, это первый день посадки. И, как я и говорил, там начался дождь, и я захожу. И после этого дождь шел 2 дня. Вот тот день шел, и следующий день тоже. Это получается у нас уже времени достаточно так прошло. А сегодня снова очень такая погода хорошая. И вот такие семена, такие ящички. Заранее уже там Маша, чтоб проросла, проросла так нормально. Ну, смотрите, какие крепенькие. Крепенькие такие. Вот эти росточки. Есть иногда длинные, они тонкие, тонюсенькие. Привет, Маша, скажи, сейчас я буду. Не видно и темно. Руку покажи, хоть. Ха, вон. Привет, бабушка в окошечке. Йогой Маша занимается. Ничего, ты еще такая гибкая, да? Маша. Маша такая гибкая же, смотрите, в окошечко такая влезла. Влезла и влезла. Влазла и влезла. Не знаешь? Короче, девочки сажают картофель дальше. Помогает Лена, племянница. Умка, привет. Ну-ка, как ты умеешь? Поздоровайся. Как умеешь? Вот так она умеет. Подтаскивает семена поближе. Вот на этот участок. Ух ты, ветер. Вот на этот участок. А вот этот участок уже все посажен. Успели там. Ну, немножко дождь шел. Но там очень сухой участок и закончили. Успели. Там
Сегодня буду заниматься вот этим полем картофельным. Но первым делом разделяют участок на, ну, так сказать, бороздой. Алексей пришел ручным окучником, просто делает борозду посередине участка поля. Так легче потом. Так потом легче. Когда слишком широкая грядка, тоже тяжело. Приступают посадки, так сказать. Такое поле нам надо засеять это все. Утро, где-то слышно, тоже пашут там соседи. Маша загорает вон. Да? Мария Олеговна, загораешь? Да? А когда потом еще загорать? Загорает, а одела теплую куртку, жилетку. Ветер прохладный, да. У нас вот только что начало теплее. А в Сибири уже плюс 30. Дело начато. А? Дело идет. Дело идет, Погода пускай идет. Светит. Погода сегодня, завтра, послезавтра, еще завтра, все, что видно было там на неделю, показывает, что солнечные дни и тепло. Но ветер северный, северо-западный потом все время. Пускай немножко подсохнет земля, потому что уже очень много там дожди были, влажная земля. Маша с Алексеем продолжают работать. Вот. Вот так. У нас сегодня очень ветрено. Очень ветрено. Но погода хорошая. Я вот здесь сижу. Тоже наблюдаю. Сейчас покажу еще, какие семена у нас. Вот это здесь с длинными ростками. Ну, не длинные, а такие. Тоже мощные, длинные. Подлиннее. Это идеал. Там вот несколько коробок таких. Так, раз, два, три. 5 коробок. 5 коробок таких. В каждой коробке, наверное, примерно ведро небольшое. А вон там это сорт. Поздний сорт. Это еще будет, я не знаю, как он называется. То ли Аврора, то ли я не знаю. Но он поздний сорт такой. И он это самое. Как вам сказать-то? Вот, например, когда будем уже копать картошку, ботва еще зеленая у этого сорта всегда, каждый год. А у идеала уже там она ботва вся сухая, ну, короче, нет листьев, а то все еще зеленое. Вот этот сорт еще зеленый будет еще. Каждый год так. Идеал сажаем, потому что мама с папой, они старой закалки, любят вкус идеала. Ну, идеал, если честно, да, действительно, самый вкусный сорт картошки.
Просто он сейчас выродился и урожай не очень дает. Вот. А тоже как бы сажать чисто ради того, чтобы сажать, а не получать там урожай, тоже как будто неохота. И вот этот участок засеян вот этим, Авророй и Усть-Куломская картошка, там еще какой-то еще сорт был, это какой-то другой сорт. Маша с Лешей работают дальше. День, друзья, замечательный сегодня. Солнечный. Солнце светит с утра. Прямо ну как бы жжет аж прям. Ветрено относительно, так дает прохладу. Приятная такая прохлада. Если бы не было ветра, то невозможно было бы жара. Так. Сейчас немного покажу. Там видите, там щенок у Айды. Там второй еще, но он более спокойный. А этот капризный. Ой. Высунулся. Айда, отойди, я хочу снимать. Хочет выйти, но не может. А если выйдет, то и зайти не сможет потом. О, видите? Мама держит. Ой, там второй щенок еще есть. Надо уже отдать так-то. Кушать уже кушают самостоятельно. Тоже кушают уже. Не только мамино молоко. Видите? Ах, такой. Непоседа. Не сидится ему в будке в солнечную погоду. У меня там на заднем плане двигатель шумит. Электростанция, там у нас свет сегодня отключили. Вот хулиган-то. С полосочкой такой. А второй вот менее такой подвижный, вот он не выходит. Вот я не знаю, вот он если выпадет, он все равно же выйдет, наверное, он будет пытаться выйти и выйдет. А вот залезть обратно, наверное, не сможет. Я не знаю потом, как будет мама запихивать его. Да? Айдушка, Айдушка, Айдушка. Эх ты какая. Хорошо расти. Малышей. Видите, кто там пришел? Малышка пришел. Шугается. Лок! Лок! Малыш! Лок! Испугался. Айда увидела его. Моментально. О, видите, лает. Лает и лает, лает и лает. Все. Сейчас нормально потом не будешь. Он будет лаять и лаять. Лёг, малыш. Лёг. Ну, вроде как уже там вот этот, который мы разделили, вот этот половину, да? Половину участка уже вроде как заканчивают там. Скоро уже, ну где-то ведер 10, скорее всего, наверное, тут вот сюда ушло. Соседи там пашут, ну просто я не могу, там не видно ничего там.
слышно там, как мотоблогом ходят. У них двигатель, по-моему, 4-тактный. У нас-то 2-тактный, там V50 капризный двигатель был. Так. Ну, скорее всего, потом еще этот тоже начнут. Немножко перекурив, так сказать. И потом вот тот уже влажный участок, там уже как бы не будем его сегодня. Там нужно грядку отделить еще. Еще такой на мелкие грядки. Благо день позволяет не спеша в этом году сажать вообще. Но вот первый день это кошмар был. Я буквально выехал 5 минут, только начал снимать, и все. Начал моросить дождь, потом все усилился и шел 2 дня. Ну-ка. Маша там еще по пути собирает корневища сорняков и все такое. И парадокс такой. Каждый год вот тот низ участок очень влажный, а в этом году везде земля влажная, а там нормально, так терпеть можно. Первую половину вот этого поля вроде как закончили. Маша идет. Там не знаю. Сразу будут сажать или чай будете пить или нет? Решили друзья почаевничать. Маша принесла самовар, достала. За зиму он простоял. Сейчас как раз подходящий момент такой. Самоваром чай будем сейчас. Чай скипятим. Вот. Сполоснуть, наверное, машина, наверное, да? А, света нету. Ну, по старинке, черпаком. По старинке, что черпаком. Леша затапливает самовар. А Маша режет, наверное, там семена. Большие семена режет. Маша вот занимается таким. Ну-ка покажи поближе я. Вот такой крупный на семена почему-то такой крупный поставили. Она просто режет, чтобы глазики остались с одной стороны и с другой стороны. Вот этим занимается. Это сорт идеал. И как можно больше его. Потому что он вкусный и стараемся кушать его. Прям пополам, чтобы глазики с одной стороны и глазики с другой стороны остались. И все. Вот так. Леша топит самовар там вдалеке. Что-то дым пошел уже, да. Почаевничаем потом с блинами, с самоваром чай. Сегодня хорошо, да, Маша? Погода не заставляет спешить, давайте. Вообще четко. Так, насаживаем трубу. И все. Шишки смолянистые, должна вода закипеть быстро. Все, чай варится. Пускай закипает, да, Алексей? Да. Из самовара в этом году первый раз пьем чай. Еще не кипятили в этот год. Да, погода такая хорошая, так что не заварить самовар. Если бы дожди были, да, конечно,
домой бы зашли, да. Там почаевничали. Но пока решили, пока самовар он еще не закипел, ждем пока еще там. Шишки закончились, а там мелкие вот эти палочки, да что-то туда засунули. Я сижу в тенечке, вон, в тени. И Маша да Алексей еще решили, пока, говорит, самовар закипает, вторую грядку начали с семенами идеала. Вот. Маша померяла расстояние от лунки. Тоже у нее, как и у Раисы Ивановны, там зарубок на лопатке. Не меряли сколько сантиметров, конечно. Еще вспоминаю, когда я начинаю фильм снимать, и вот потом вспоминаю, ох, надо было померять, и все время забываю. Потому что спрашивают там, сколько сантиметров, говорит, между грядками. Ну все, наша работа, это у меня самовар вон. Дым идет, самовар греется. Хорошо, птички поют так. Я сижу в тенечке, жары нет, соседи пашут, тоже лебедкой. Не знаю, возьмет или нет. Где у него-то? А, вон. О, не видно через забор. Ну, тоже ходят, как и мы тоже пахали. Потому что у нас в деревне вот этот плуг с мотолебедкой очень популярный. Почти каждое подворье использует вот эту систему вспашки. И пускай меня там ругают, потаскаешь этот плуг, там устанешь. Маленькие участки это как раз, конечно, там широкие поля, туда трактор нужен. А куда сюда трактор загонишь? Я вот не надо было быть, чтобы эту осот порезать, чтобы глубоко вспахали. Поэтому трактор загнал. Проволочник! И вот и на этой грядке тоже проволочник, оказывается, есть. Наливаем чай, друзья. Горячий. С этого самовара. 22 лета. Будем пить чай и наслаждаться, короче говоря. Все, друзья, пьем чай. Обед. Больше половины. Короче, 3/4 закончили. Еще 1/4 надо сегодняшнего плана сделать, да? 3/4 закончили. Еще Маша напекла блинов. Леша сварил чай в самоваре. Я не скажу, что делал. Но меня Маша угощает тоже. Значит, я тоже заслужил. По мнению Маши, да? Эй. Тоже заслужил чай. И тоже буду пить. Горячий вкусный чай. Вот такие, не знаю, на камеру попадают, вот такие блины. Вот такая кружка чая. Вот. Может, что-нибудь скажешь, Маша? У тебя? Помукали или помукале? Помукали или помукали? Я тут не ударил. Потому что Маша ездила в Турцию и привезла туда кружку. Я ездила туда на источники, вот эти помукали или помукали. И привезла сувенир, кружку и Сувенир. да, сувенир и чай пьет. И там она тоже в источниках купалась, да? В источниках купалась, приехала. Вода, никаких болезней нет. Да, и приехала, и полгода, как бабочка говорит, это, говорит, мне очень помогло. Там целебные эти
источники какие-то соляные, да? Ну, во всяком случае, Газированная вода. Джонни нас колко газ мыльчика покрывается. ну нет, там соляная, ну, соляные, так все белое. Ты же мне фотку присылала, да? Пузырьки бы тебе попадут. Ты же мне фотку присылала, там все соль, такая, соль, белая все. Вон, смотри, даже на фотографии. Все белое. Но тая, да, а милку-то не купайте, даже зимой вода теплая. Ten Джонни нас два пузырька, но мылька. И турун Джонни осталось уже. Так что, друзья, продолжаем пить чай, обедать, так сказать. Ох, у меня микрофон рядом. И вот это ырсканье вам, наверное, не будет по вкусу. Звук. Но без этого не получится. Ой, друзья, такой чай вкусный на улице и с дымком. Ой, вообще вкуснота. Загорела, нет-то? Не загорела, ноги белые. Как в том фильме. Ну и белый же ты, Федот, как попадя. А тот говорит, попадю-то ты, говорит, видел? Нет, хоть раз. Так и я тебе говорю. Вот ты и белая, Маша, как попадя. Все. По второму разу пошли. Ой. Вообще сегодня замечательный день. И первый день самовар, и картошку посадили. Печенчак он еще не вот О, Маша говорит, что печеную бы картошку еще на костре покушать. Не, это уже не то. Печеную картошку будем кушать. Осенью. Когда... Ну, летом можно на рыбалку съездить. Маша, я приглашаю тебя на рыбалку. Поедешь? Не, серьезно, поедешь? Немного, что не град. Ну, говорит, закончу, говорит, огородные дела и поедем на рыбалку. Все, поехали. Я тебя научу фидером ловить. Да. С Машей мне всегда везет. Что на рыбалке, что в жизни, да, ведь? Мария Олеговна. А ты что, вторую кружку не будешь пить? Да? Боишься растолстеть от сладкого чая? Ну что, продолжаем чаевничать, а потом уже будем работать, как говорится, обратно. Ох, меня, наверное, сейчас зрители тоже ругают. Да. Как мыля? Все работает, этот болтает и болтает. И болтает, и болтает. А как же? Прораб должен командовать, болтать, получается болтать. Да, болтает и болтает, болтает и болтает. Малыш да Маша решили прилечь. Лежат, вот смотрите, что делают. Вот такой обед у них, да? Нежатся под летним солнцем, да, Маша? Хорошо? Водом нас вообще лежит. Жар, да, тоже. Да. Да, малыш. Маша лежит. Это она так картошку сажает, да? А малышу это и надо. Он за любой кипиш, лишь бы там побаловаться, да, и поиграться, да, поласкаться, да. Это он любит. Ну что, увалялись, как говорит Маша, и хватит. И опять
за работу. Ну тут уже, я же говорил, что 1/4 осталась. 3/4 уже посадили. 1/4 часть осталась. Это уже быстренько тут сделают. И все. Дальше останется вот тот участок, который очень влажный. Но это уже в следующий раз. Пускай подсохнет земля немножко. Мы не спешим, хоть и на севере, так сказать. До 10 июня посадка у нас считается нормой. Вот так. Малышка спрятался. Айда, видите его? И лает. Малышка спрятался за колодец. Пускай тебя увидит. Совсем спрятался. Айда его, эта самая малыша чувствует, чует. И лает, и лает, лает, и лает. Он как усердно смотрит. А малышка все это надоело и пошел по своим делам. Кот, который гуляет сам по себе. Все, Айдушка, все, убежал. Малыш-то убежал. Ой, невозможно разговаривать. Айда лает на малыша. Маша там с малышом занимается. Ну что, друзья, закончили мы огород этот. Вот этот участок, который побольше. И осталось этот влажный участок. Ну, на сегодня это буду заканчивать. Маша будет там, говорят, мелкими грядками заниматься. Будешь заниматься мелкими грядками? Да, погода вон какая хорошая. Погода хорошая, отличная, мелкими грядками будет заниматься. Я уже, наверное, домой заеду, да уже не буду снимать, как будет там Маша отделять, грядки такие делать. Подрастет немножко на грядках, и тогда поснимаю, да? Да. Вот. Ну что, вот такая у нас посадка картофеля. Айда лает, ну невозможно. Как всегда, не вовремя, как я буду разговаривать. Или Умка воет. Слава богу, сейчас Умка спит. Или вот этот лает. Ладно, все, друзья, заканчиваем посадку картофеля. Всем пока. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Пока-пока.